О, То есть Байден виноват в том, он... что Путин напал на Украину. Байден виноват в том, что он позволил Путину дал ему зеленый свет. Подождите, а когда война что началась? Он... В каком году? Подождите. Война началась в 24 20... Нет, война да? началась в 2014 году. Ну, окей, 14 -м. А кто был кто был у, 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 у руля Америки в 2014 году? А мы бы ну, вы же поскажите? живете в Америке, а не я. Обама был. Обама был. А кто был его вице-президентом, отвечающим за Украину? Почему вы не знаете, кто кто почему вы меня спрашиваете? Ну, я почему, я что я вижу, что вы уже говорите языком украинской пропаганды. Нет, я, я говорю вижу, что языком что вы говорите языком украинской пропаганды. Смотрите, есть территория Украины, когда Но впервые это не нарушили суверенитет. Посмотрите, его нарушили в 2014 году. Кто вот позволил видите, это сделать? Вы сами сделать? ответили на вопрос, когда война началась. А кто войну начал? Секундочку, кто позволил? Кто значит позволил? Кто Вы отар будете сейчас обратиться?